Сегодня вторник, а значит по плану рынок. Так как я практикую питание живой пищей, каждые 2 дня мне нужно посещать продуктовый рынок, иначе еды нам не хватит. Да, это наша зелень с мужем и ребенком на 3 дня. Из нее я готовлю салаты, смузи и просто на перекус. Зелень я храню в бумажных пакетах. Как по мне, так гораздо эстетичнее и еще экологичнее.